Давайте вместе с вами, уважаемые рыбаки, возьмем свежего опарыша и кинем его вот сюда, смотрите, в аквариум. И посмотрим на реакцию нашей рыбы. Опарыша, кстати, белого любят все. Смотрите, все сразу приплыли на разведку, что-то происходит. У сома там опарыш прям в рот засыпается. В общем, белок это хорошо, рыбка опарыш очень любит. И окуньки, и плотвичка, и сазанчики, и леньки, все нормально питаются этим кормом. Если держите у себя в аквариуме диких рыб, выполза, как опарыш, кукуруза, ну и малек, соответственно, нужен, потому что хищники питаются рыбой. Всем спасибо за просмотр.